Добрый день, дорогие друзья. Я сейчас в приюте. Я забрала Чиха с собой вчера вечером домой. Я уже просто вам не снимала, этого не показывала, потому что я настолько устала, что уже мне было не до съемок. В общем, история такая. У него очень сильный кашеобразный идет понос. Но цвет хороший, у него бурлит в животике, у него идет запах изо рта, такой вот отрыжка, знаете, да, отрыжка, когда в желудке, в кишечнике там что-то гниет, идет и пуканьки идут, и отрыжка идет очень вонючая такая. Вот, здесь он мне все обкакал, там дома тоже он меня обкакал. Вот здесь вот он покакал, видите, вот это вот пятно еще осталось, но я его размыла, но я все равно еще и помою. Вот здесь вот он мне ковер обкакал. Вот здесь где-то пятнышки были. Но я это все зачистила, замыла. Вот. Поэтому я его уже переложила. Я его все равно взяла домой. Он со мной лежал на постельке, спал. Но когда хотел какать, он просился, чтобы я его с постельки спустила. И дома тоже обкакал мне ковер. Вот, идем в баньку. Идем, там будем сидеть пока. Вот у него надутый животик. Ой, тихо. Надутый живот. Ой, боже ты мой. У него надутый животик. Там идет какое-то брожение или гниение, не знаю. Вот здесь у него водичка. Я положила кушать, я ему сегодня не давала. Я закончу работу в приюте и поеду куплю ему мацуньку. Вот сейчас вот животик вроде бы чуть-чуть меньше стал. У него он был совсем пузатый. Вот видите, у него здесь вот это торчит, этот позвоночник, да? То есть он не толстый, а вот это вот раздутый животик. Я ему хотела сделать клизму, поехать в клинику и сделать клизму. Но я посмотрела, у меня сейчас в приюте очень много работы. Я просто не в состоянии. Я ему возьму сегодня в аптеке микроклизму, сделаю, пусть просрется. Эспумизан ему дам и куплю мацоньку. Мацонькой его попою. Кушать я ему сегодня не дам, он только у него стоит водичка и все, больше ничего. На сегодня ничего, он должен просраться. Желудок и кишечник должен очиститься. Здесь у нас, друзья, теплые полы. Не смотрите, что это метла, кафель, плитка, да. Здесь теплые полы. Я ради него включила комби на теплый пол. Вот так, что ему здесь тепло. Окошечко я тоже закрыла. Обычно я в туалете оставляю открытое окошко для проветривания, но я закрыла, чтобы ему было тепло. Очень теплые полы. Вот еще на подстилочку ему положила. Вот, и вот здесь вот он, здесь даже если он покакает, здесь уже легко смыть все это дело, да, почистить. Вот кто там зацепился, что ли? Подожди, малыш. Вот, так что, друзья, у него, конечно, не знаю, чем его там кормили. Ой, вылезла ножка, да? Ну, сейчас я эти поправлю. Не знаю, бедный вот этот мальчик, который его принес, наверное, кормил каким-то заплесневелым хлебом, что у него такое вот брожение идет и вздутие животика. Ну, я думаю, это дело поправимое, и я это все устраню. Если до понедельника не получится, тогда в понедельник отвезу в клинику ему, чтобы ему сделали клизмочку на клизму. И чтобы окончательно прочистили ему этот кишечник. Вот так, друзья. Спокойный. Правда, не любит кошек. Рычит на них, они на него. В общем, здесь был кардебалет, когда я его принесла. Здесь маркиз и бельчонок, он на них рычал. Потом домой принесла там Мурка с моей белой кошкой. Там особенно Мурка вообще не обращала внимания. А вот белая кошка, да, она на него можно сказать, бросалась. Но я, естественно, защищала его. Взяла его к себе на постельку, мы спали. И среди ночи он встал, попросился хотел спрыгнуть с дивана, но я проснулась, спустила его, и он пошел, мне весь ковер обосрал. И потом всю ночь еще срал. Я положила его в клетку. Муркина клетка у меня же дома. Положила в клетку, он там тоже все обосракал. Я это все принесла здесь все это, промыла, почистила. В клетку ему тоже положила опять чистую пеленочку. Вот, и вот так вот я не выспалась. Ну, как ребенок, да, что теперь делать? Я не выспалась из-за него. И вот сейчас я в приюте. Хотела поехать в клинику, но я смотрю, нет, я не успеваю, потому что я
много работы, и я просто не в состоянии разорваться на две части, еще надо ехать за едой. Поэтому думаю, сегодня мы как-нибудь, сегодня-завтра я уже сама его полечу народными средствами. Это вот Мацунь хорошо все газы утихомиривает. Эспумизан дам, чтобы он проперделся и прокакался. И сделаю ему детскую микроклизму, чтобы он просрался, и чтобы все, что остатки есть, вышли. Дам ему сейчас глистогон. Ну, не сейчас я закончу работу, и потом уже займусь им вплотную. Дам ему глистогон кошачий, там мало килограмм, здесь килограмм полтора, наверное, он 2 весит максимум. Поэтому кошачий глистогон дам ему. Вот. Еще может и от глистов это, и еще это может быть и от такой вот тухлой еды какой-то. Мальчик, что он там, что на мусорке соберет, вот этот вот беспризорный ребенок, да, он то, что на мусорке соберет, тем он и кормит этих собак. Но это же не мусорная собака, это диванная собачка, и чем попало нельзя кормить. Вот поэтому у него желудочек и этот кишечник, этот взбух, газики там. Вот, газики, и открылась диарея кашеобразная. Ничего, это мы все устраним, да, мы хорошие. Сейчас вот думаю, потом буду думать, как ему имечко придумать. Я там почитала ваши комментарии, очень много предложений. Ну, посмотрим. Какое-нибудь да выберем имя. Вот так, лежи здесь хорошо, тепленько, нигде ничего не дует, еще свитерочек. Вот. Вот это мой золотой. Вот такой сладкий. Вот такой вот сладкий ребенок. Сладкий ребенок. Вот здесь вот у него, видите, вот висит. Шкурка висит, господи. Не знаю, это от старости, не знаю, это от того, что он худой, потому что вот этот вот хребет у него, да, вот здесь вот хребет, прям он вот острый. Острый хребет. Значит, он, по идее, худой. Просто живот распухший из-за этого. Ну, ничего, ничего. Раскормим тебя. Сладкий такой, сладкий. Мальчуган.